Всем привет! С вами снова команда компании Аверсагра. Меня зовут Евгений Николаевич. Смотрите, приехали в гости к нашим клиентам, к нашему товарищу фермеру в Полтавскую область. У него здесь сейл, две сеялки Семиата Лендмастер. Установили ему наши очистители ряда на эту сеялку. Вот э, Сеет он сейчас э, подсолнух Работает человек по ноутилу no э, Значит Какова задумка он, Они говорят Мы поставили их почти на самый верх э, Чтобы они э, Разгортали солому И чуть-чуть э, грунта совсем А так они стоят почти на самый верх То есть минимально там вообще затрахивают Я вам покажу в сравнении Но мы попросили э, товарища Он чуть-чуть углубил один сошник, я примотал его К сочнику вы посмотрите, как он работает, когда чуть-чуть заглублять. Дальше будут все эти рапс, когда... там будут примерно так работать сошники на такой глубине. И почти под самым верхом. То есть мы сможем увидеть разницу. Вот. Посмотрим, как они разгортают солому. работает в поле селка семята ленд мастер с нашими очистителями ряда Давайте уже посмотрим на собственно результат. Ну, Отчетливо видно, что тут ну, чуть да, заглубило. Буде... Да, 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 да. Ну, Но це немножко опустили. А вот соседние ряды, вони да, срабатывают, не... там де только куча соломы бугри чуть-чуть. Вот. -чуть. Итак, <рес> вот я думаю оно видно. Вот тут, допустим, вот этот ряд. Где не вот видно просветы земли, вот черные просто. Тут чуть чуть больше, тут куча соломы. И вот четкая черная полоса, вот это их чуть чуть заглубили, очистители ряда. Вот, смотрите, кстати, вот прикатывающие колеса. Вот прикатывающие колеса, вот смотрите, как они делают такие две траншеи. Человек говорит, мне нужны ваши чикен-трекеры. Будем ему еще устанавливать на семиата чикен-трекеры, чтобы вот таких вот канал не было. Э, обязательно смотрите на наши чикен-трекеры, есть видео, как они работают. Э, возможно, вас это тоже заинтересует. Э, они выполнены специальным образом, там такая как куриная лапка. Вот такой V-образной формы на колесе. И они когда работают, во-первых, что почва, почва не переуплотняется, как вот здесь в две таких канавы, а во-вторых, э, на них никогда не налипает грязь, практически никогда. То есть э, по сравнению с классическими гораздо э, выгодней. Не нужны чистики, может кто у кого просто на селках стоят чистики э, на Chicken трекеры они не нужны. Поэтому нет необходимости регулярно менять чистики. И, в общем, канал вот таких вот бы не было. Оно было бы, получается, вот так аккуратненько. Вот так вот. Аккуратненько такие следы. И было бы равномерная полоса. В общем, смотрим, как они разгортают солому. Вот видно шел. Солома лежит по рядку лишнего нету. Оно укладывает, помогает, собственно, сочнику сеять равномерно. Вот, смотрите. Да, тут, конечно, работают, смотрите, просто вот поживные остатки. Их длина. Вот. Вот это результат. А вот А вот смотрите, вот они подняты на самый верх. Вот нет кучи соломы. Он тут особо не работал. Вот тут а уже чуть-чуть подъемчик. Вот тут они начали разгребать. Вот. Даже чуть под А вот ряд тут практически поживных остатков как таковых высоких нету. Вот. Шел он практически тут не касался земли. То есть вы можете регулировать так, как вам удобно. Нужно опустить, будет рыть. Не нужно подняли, практически не касается, касается только там, где оно действительно надо. По очистителям. Я уже ранее в одном видео говорил, что... Очистители ряда на первый взгляд это не такая простая штука, как кажется. На самом деле, вот мы как производители очистителей ряда уже, наверное, лет 5, мы прошли очень много подводных камней с ними, съели, как говорится, собаку на очистителях ряда. Если вы смотрите очистители ряда, присмотритесь либо к оригинальным, либо же у проверенных производителей потому что с ними может быть очень много факапов. За наши два слова скажу. Можем производить практически на любые селки. Можно нам позвонить, либо написать в комментариях, узнать цену, узнать на какую селку мы можем сделать, на какую мы не... Ну, можем ли мы сделать на вашу селку их? Также... Обязательно обратите внимание, у нас есть они как в классическом виде, так и в форме акульего зуба. Можем э, сделать очистители ряда с бандажом специальным, которые не позволят работать на глубине, ну, зарыться им слишком глубоко. Вот, это на неровностях, допустим. Спасибо вам большое за то, что смотрите нас. Спасибо вам большое за то, что поддерживаете нас. Также обязательно заходите почаще на наш канал. Возможно, мы проводим еще один какой-то розыгрыш. Возможно, сейчас проходит розыгрыш по катку-измельчителю. После него просто будет стартовать новый. Мы сделали много новых изделий. Так что, возможно, будет что-то вам интересное для вас посмотреть. Стриптил, Култан, э, Штригельная Барана, Очистители Ряда, также Чикен трекеры. Вот по Чикен трекерам будет видео, э, есть видео. Всем спасибо э, большое за просмотр. Подписывайтесь на нас, пишите в комментариях, задавайте вопросы. С вами был Евгений. Всем больших урожаев и чтобы у вас э, влага никуда от вас не убегала. Все, пока, пока.